я решил подсчитать, сколько я сделал операций. 350 тысяч операций бесплатно. Там э, э, я удалил выходные дни, отпуска. Э, ну, в общем, в среднем вот этого вот 350 тысяч, пять тысяч – это там все. Вся работа была. И сейчас вот эта вот медицина настолько дорогая, настолько покупаемая – это ужасное дело. У 39-році Олександр Іванович закінчив фельдшерсько-акушерські курси у Тамбові. Потім вступив до Харківського медичного інституту. Однак початок війни перервав навчання третьокурсника. І навчальні аудиторії змінилися полем бою. В час начала війни я чистився як военфельдшер. І мене на другий день вже забрали на війну. Я был на второй день уже в Белой церкви и до сентября месяца войны было были а, большие потери с нашей стороны, очень большие. Понимаете, немец настолько засек вот эти вот аэродромы, где В обласних центрах І в перший день війни самоліти були всі знищені. за три місяці армії як такова, у нас почти не було. У вересні 41-го року вийшов наказ Сталіна повернути усіх студентів для закінчення навчання. Але отримати диплом цього разу не судилося. Адже на фронті не вистачало медичних працівників, і молодого лікаря знову відправили рятувати солдат. Останній державний екзамен Олександр Іванович склав вже лише після закінчення війни. Працював на швидкій хірургом. Однак Олександру Курсікову наче судилося стати офтальмологом. Настає ще треба бути, працювати, учитися. каждый день, каждый месяц следить за литературой, за новшеством мировой литературы по глазным болезням. Если врач не будет работать над собой, то это будет плохой врач. Но сейчас это ужас какой-то. Диплом получается, а за каждая отметка тройка столько-то стоит, четверка столько-то... На 5 столько-то і покупають диплом. Який це може бути врач? На рахунку у Олександра Курсікова 5 винаходів у сфері офтальмології. Це і інструменти, і спосіб хірургічного розрізу, станок для попередження далекозорості, захисні маски для шахтарів та інше. А раціоналізаторські пропозиції усі не перерахувати. Він і далі цікавиться усіма новинками, адже донька Людмила продовжила справу батька. Что еще мне очень нравится у папы? Он сохранил э, способность и сохранил вот этот интерес к жизни. Ну, вы знаете, есть такое понятие э, кругов, которые окружают человека. Первый круг – это он сам, второй – это его семья, близкие. Э, третий круг – это э, друзья и люди, с которыми он общается. Четвертый круг – это работа, это сотрудники, это люди, то есть круги общения, я имею в виду. И последний круг – это общественные это жизнь которая происходит туда же можно отнести политику и все остальное и вот уходя на пенсию мы это видим люди постоянно теряют эти круги сначала им не интересно что происходит в обществе потом им не интересно уходят сотрудники так сказать в, в куда-то далеко потом отказываются от встреч с друзьями остается только семья порой даже э, замыкается сам в себе вот э, папа до сих пор сохранил вот эти все круги его любят и помнят на работе. До сих пор, вот сегодня должна была приехать и Светлана Федоровна и Клавдия Сергеевна, это его бывшая операционная сестра и старшая сестра отделения, с которым он проработал бок 40 лет. Это и его друзья, это и те люди, с которыми он занимается общественной жизнью. И то, как он интересуется тем, что происходит в мире. И политика, и разбирается в политике, и заним, разбирается во, во всех общественных движениях. він не утратив інтерес к життя вот і круги спілкування, що дозволяє вот таку дивительною мозкову, мислію способності. У 96 років Олександр Іванович не цурається фізичного навантаження. Впевнений, рух це життя. Живе з девізом. Не шкодити своєму організму, і тоді будеш здоровою людиною. Генетика это очень большое значение имеет в нашей жизни, и э, мы все получаем тот набор генов, когда рождаемся от своих родителей, от бабушек и дедушек, и зная, что сердечно-сосудистая система, заболевание сердечно-сосудистой системы ⁇ это слабое место, было и у отца, и у матери, вот Александр Иванович сказал, что он будет жить так, чтобы сохранить здоровье для того, чтобы тренировать свои сосуды и не всем своим образом жизни не допустить их заболевания, нарушения, и оказывается это возможно. Просто я как врач могу сказать, что... Очень много. У нас на первом месте в Украине стоят смертность от заболеваний сердечно-сосудистой системы. В принципе, в очень многих развитых странах это тоже стоит на первом месте, но Украина этим отличается ну, в большей степени, потому что люди... Ну, собой не занимаются, честно скажу. У нас очень много диабета, у нас растет заболевание инсульты, инфаркты, потому что люди начинают заниматься собой только когда прозвенит звоночек. Так вот, Александр Иванович, упреждая это все, во-первых, не дня без зарядки. По 5 километров в день это или ходьба, если хорошо себя чувствует и все в порядке, это бег. Ходьба с лыжными палками. Причем он первый начал. Папа, помнишь, как ты взял эти лыжные палки днем и, но... днем и ночью, господи, зимой. и зимой и летом? Потом оказалось, что это есть такой вид ходьбы. Называется нортвелк, Северная ходьба с вот такими палками. Только у каждой палки не шипы, а вот такие присоски есть для ходьбы по-разным. Я прихожу, и оказывается, ты опять опередил события. Ты... Оказывается, это есть такой даже вид спорта, северная ходьба. Вот. Это, э, Зимой лыж, лыжи. Э, Гантели, это обязательно. Даже мы повезли отдыхать его в Евпаторию, смотрю, что у меня гремит что-то в багажнике, цокает. Я говорю, папа, что это он, гантели? То есть он с собой берет на отдых гантели, потому что дня он себе это не мыслит без занятия гантелями. Здоровое питание, никакого переедания, как можно меньше мяса. Э, если это и есть, то только отварное и нежирное. Рыба, это всю жизнь. Это не потому, что сейчас как-то с возрастом Ну, зараз может, люди вже починають задуматися. Это мне вредно, это не вредно, коли уже что-то где-то беспокоит. Это всю жизнь так. Олександр Іванович є тою людиною, на яку повинне орієнтуватися молоде покоління, з якої зобов'язані брати приклад усі лікарі. Олександр Курсіков без перебільшення. Лікар від Бога та людина великої душі. Не життя Будьонівського району йде в ногу з часом. Місцеві палаци культури можуть похвалитися своїми вихованцями, що прославили Донецьку область не тільки в Україні, а й навіть за кордоном. Народний ансамбль бального танцю пролісок гордість палацу культури «Заперевальний». Ансамбль є п'ятикратним володарем гран-прі різноманітних фестивалів, фіналістами телевізійних конкурсів Зірки та Зіроньки та Крок до зірок. Людмила Громыко працює с коллективом с початку его створення. 28 років вона прищеплює любов до танцю. У меня был жизненный опыт, я когда-то занималась и народными танцами, и классическими. Но так уж получилось, что меня просто переагитировали в бальные танцы, ни насколько не сожалею, потому что он жизненный. Это он и она, и как в жизни должны воспитываться с детства отношения между парнем и девчонкой. Между маленькими, постарше и старше. Вот. И вот, конечно, сложно воспитать пару. Парное танцевание – это как маленькая репетиция жизни. Нужно научиться, прежде всего, быть к себе требовательным, ответственным. И научиться вместе в паре что-то создавать интересное. Ну, а у нас это танец. А здесь только терпение, выдержка, понимание, уважение. В другом случае ничего не получится. Когда начинаются претензии друг к другу, не получается танца. Это когда отдельно в парах, а когда еще в команде. Я всегда им говорю, смотрите, одним пальцем попробуйте поднять тяжесть. Никогда. Вместе вы можете все что угодно сделать, но только нужно быть терпеливым. Народный ансамбль «Пролесок» – зразком та прикладом для молодших танцевников. Дитячим колективом про лісочок зараз опікується вихованець Людмили Вікторівни Євгеній Парфенюк. Це як друга сім'я. Вона своїх вихованців навчає не лише танцювальним ПА. Досвідчений педагог перш за все піклується про культурний та духовний ріст кожної дитини. самое главное, чтобы нужно начинать с родителей, чтобы родители понимали, зачем это нужно их детям. Я вот всегда, у меня самый главный девиз, танцором хорошим он может стать или не стать, а вот человеком нормально порядочным он быть обязан. Я очень плотно держу э, контакт с родителями, с детьми, с учителями, со школами. Я в курсе всех их э, проблем, всех достижений в школах, там, дома. И поэтому мы как бы вместе с родителями пытаемся их воспитывать. Ну, наверное, самое главное – воспитать личность. Не дивно, що кожного року все більше бажаючих охоче йдуть на свої перші уроки бального танцю. Адже в подальшому зі стін палацу культури виходять не лише професійні танцівники. Тут виховують людей з великої літери. Район Донецька історично складався як промисловий осередок міста однак, зараз люди тут в першу чергу піклуються про духовне наповнення та культурне збагачення те, що дійсно цінується серед різних народів та у різні часи.